Есть недержание мочи при чихании, кашле, после родов, при беге, прыжках на батуте. Первые 3-6 месяцев такое может быть из-за изменения гормонального фона. Перед родами организм готовится, расслабляет мышцы тазового дна к прохождению ребеночка. В течение 3-6 месяцев обычно это проходит. Чем можно помочь? Укрепляйте мышцы тазового дна. Можно делать ягодичный мостик, ходить на ягодицах. Можно использовать гаджеты для укрепления мышц тазового дна, миостимуляторы, либо специальные экспандеры для мышц тазового дна. Можно заниматься йогой, пилатесом. Делать те самые упражнения Кегеля на мышцы тазового дна, чтобы они приходили в тонус и поддерживали мышцы тазового дна. В некоторых учреждениях здравоохранения есть аппараты с биологической обратной связью для тренировки мышц тазового дна, либо специальные кресла для магнитной стимуляции мышц тазового дна, что также помогает восстановиться.